Над нами издевались, морили голодом, заставляли выполнять бесцельную физическую работу, которая по силу взрослым. За малейшую шалость физически наказывали, содержали в антисанитарных условиях. Многократно использование такого наказания, как лечь встать, до потери сознания. Затем наказание плетью, это для истощенных, полуживых узников. Страшно вспомнить этот кошмар. Принудительно брали кровь и у нас, детей, причем не придерживаясь никаких норм. Брали по несколько раз от одного ребенка. После этой медицинской процедуры мы с братьями не могли самостоятельно передвигаться. Умирали. Добрый Бог, как я теперь без мамы? Мне очень надо, чтобы ты помог. Сними с меня фашистскую пижаму и дай мне хлеба и воды глоток. Я есть хочу, я очень голодаю. Хочу вишневый бабушкин пирог. Ведь ты же Бог и можешь все. Я знаю, молю, чтобы скорее мне помог. Мой добрый Бог, фашисты злые волки. Ты видишь все, ведь ты на небесах. Они нас мучают, качают кровь иголкой. Теперь я знаю, что такое страх. Я видел сам, как этим ранним утром загрыз до смерти Варю черный пес. Осталась ее тряпичная кукла, а немец в тачке девочку повез. Мой добрый Бог, а что такое души? А небо для детей из молока? Там наверху есть яблоки и груши. Тогда хочу к тебе на облака. А здесь, в бараке, холод, вши и крысы. Вчера нашел огромную нору. Едим траву, ни ложек нет, ни мисок. Ты маме передай, что я умру. Мой добрый Бог, для нас готовят печи. Я так боюсь сгореть, ведь я живой. Я лучше пулем побегу навстречу. Ты только не покинь и будь со мной. Страшней могил, здесь когда-то лагерь.